Всем привет. Немножко я отошел от небольшого ужаса, как сказать небольшого, от большого ужаса. Ролик мой называется «Моя СЭС. Деньги на ветер». А почему так происходит? Сейчас все покажу более детально. Масштабы вот такие. Все вообще вывернуло, перевернуло. Возможно, даже вот на панели лежит. Уцелела она, не уцелела, вообще непонятно. Здесь вообще все разворотило. Потому что куски блока осыпались. Вообще непонятно, может быть, провода повырывало. Ой-ой-ой. Смотри, здесь вообще в хлам, наверное. Смотри, блок. Просто все стекло в хлам, потому что блок рухнул прямо на нее. Здесь тоже блок лежит на панели. Так визуально, конечно, целое. Но непонятно, что снаружи. Надо все переворачивать и смотреть. Но вот эта панель точно минус. Здесь одна и вторая панель. Так, визуально вроде стекла целые снизу. Но что там внутри, непонятно. Еще завтра буду все разбирать потихонечку, переворачивать. Конечно, жесть. Это ж какой силы ветер был, чтобы так вот это все снести. Короче, днем буду разбираться, смотреть. Вот одна единственная панель, которая стояла и перевернулась, вообще непонятно. Хотя она такая самая кривая, самая косая была. Сейчас хоть ее опущу, посмотрим, что будет. Короче говоря, и так вот единственная уцелевшая панель, которая почему-то не смогла свалиться. Все остальное. Солнышко, наверное, мешает, ветерок мешает. Попробую через шнурок получше, чтобы было. Вот эти панели непонятно, сейчас буду разбирать, смотреть. Самый большой еще неприятный момент, что похоже вот здесь еще минус крыша, пробоина. Ветер. Вот, блок пробил крышу. Скорее всего, тоже надо будет вызывать, паять. А так, конечно, все это выглядит безумно печально. Буду потихонечку разбирать, смотреть, какие еще повреждения крыши. Это самое главное сейчас устранить. А все остальное, будет уже на потом. Да, крепление хорошее, но блоков для веса не хватило. Освободил пока первую панель. 550-я помятая, такая вот побитая вся. Стекло, естественно, каленое в крошку. Подключил мультиметр. Вроде работает. Насколько она работает, непонятно. Солнышко выглянуло, вроде дает там 50 вольт. Так-то выглядит, конечно, все это печально. Не знаю, насколько все это будет защищать от воды. Но по идее подложка там должна быть сюда. И ничего не должно быть от воды. Будем продолжать дальше разбирать. Следующий на очереди. Вводил вторую панель. Тоже что-то вроде показывает. Вид печальный. Особенно вот эти вот вещи. Здесь прям хорошо так приложила. Вот тоже кусок. В остальном панель чуть получше, чем та. Тоже все каленое стекло. Но вот основные удары от блока сюда пришлись.
Так что вот одна тоже прям одинаковые удары от блоков. Но она еще больше прям в труху пошло стекло. Здесь чуть получше. Ну что-то показывает. Будем разбирать двухсторонние. Вот освободил одну двухстороннюю панель Jinko Solar. Выглядит она, конечно, похожа, как и эти. Даже немножко страшнее, потому что она упала на вот эту деревяшку, отлетела и сверху еще блоками прикрыла. Вот такой вот трындец. Ну, вроде работает, стекло не осыпалось. Вот весь вопрос в том, что вот здесь кусочки маленькие осыпаются. Как это все будет влиять, если будет дождем заливать. Небо сейчас у нас вот такое. Холостой ход показывает. Так, освободил четвертую панель. Провода все целые. Тут в чате спрашивают в телеграме, как целый, не целый. Целый провода. Разрыв по коннекторам шел. Ну, тоже вот вроде с виду неплохо. Но вот два ударчика. Прям видите, блок отпечатался, как упал. Короче говоря, тоже стекло в труху. Здесь даже немножко вот выкрашивается стекло. Но если его не трогать, в принципе, я думаю, что оно и не будет дальше крошиться по сравнению с теми. Ну, холостой ход есть. Что будет под нагрузкой, непонятно. Вот. На солнышке вот на таком 52 вольта выдает без нагрузки. Ну вот, пятая панелька освобождена. Тоже коннекторы вроде рабочие, с панели их не вырвало. Внешний вид у нее, как и у всех, побита мятой, в паутинке. Здесь от блоков, конечно, больше всего досталось. Пробития такие. Здесь вот стекло немножко крошится. Ну, в общем, все как всегда. Одинаковая история у всех. Блоки, прилетевшие, конечно, сделали свое дело. Если бы блоки сверху на панели не падали, а их сорвало бы просто скрепление, я думаю, что результат был бы не столь плачевный. Хотя, черт его знает, куда бы их тогда унесло. Ну, такой краткий обзор. Короче, вот уже пятая панелька. Вид у всех одинаковый примерно. Блоки свое дело сделали. Вот это, по-моему, самая такая трэшовая. На нее хорошо легло, ну, не считая вот этой, на которой блок валяется. Вот так вот солнышко выглядывает небольшое. Панелька даже что-то выдает. Но опять же, как все это будет под нагрузкой, непонятно. Шестая панель освобождена. Внешний вид у нее такой же получающий, как и у всех. Особенно вот в этих местах. Может быть, она даже чуть получше выглядит, чем остальные, хотя тоже стекло все в труху. Ну, продолжаем дальше разбирать. Очередную освободил от блока. Вроде так визуально выглядит не сильно поврежденный. Ток обратная сторона дает. Я думаю, что и лицевая тоже будет давать. Можно даже, конечно, приподнять, посмотреть, что там с ней. Ну, так она вообще одна из самых целых. Практически не разбита. Там чуть-чуть только вон в самом низу. А так в основном стекло даже целое. Это как раз та панель, которая на замену приехала от Технолайн. Итак, освободил последнюю панель. Тут ветерок такой. Надеюсь, через микрофон выносной будет нормально, получше слышно. Ну, обратная сторона показывает, как обычно, 45 вольт. Вот. Паутинка на той стороне присутствует. Все как и на других панелях. То есть вот если поднять ее,
Вот. Все в паутине. Не знаю, как это будет на работоспособности сказываться. Вот, по факту получается, что вот одна единственная панель, которая первая полетела, она как-то так, видимо, удачно приземлилась. И на ней ни паутинки, почти ничего нет. Вот здесь вот 3 царапки только небольшие, и все. Все остальное, как видите, имеет такие достаточно страшно выглядящие повреждения, но при этом панели выдают какой-то ток. Ну и та панель, которая винтом была погнута, вот я ее немножко выпрямил так, ну тоже работает, несмотря на то, что вот в этом месте там бетонный блок вообще насквозь пробил, тут даже вон видно выпуклость такая, но при этом панель как бы работает. Ну и вот эта героиня дня, единственная панель, которая не упала, продолжала стоять. Я приехал, ее вчера первым делом опустил, чтобы она не повторила участь вот этих панелей. Ну и что там будет дальше, будем думать, смотреть, пробовать подключать, посмотрим, что они будут выдавать под нагрузкой. Идея была такая, что поставить вот этот бордюр, на него сверху положить панель, и эту панель дерево вот так вот присобачить. Но когда мы поставили вот эту панель на бордюр, она начала вот так вот прям играть. А я думаю, что вот эти разбитые не выдержат. Поэтому оставим просто на деревянных таких брусках, чтобы они хоть немножко там продувались и крыши не касались. И так и оставим, наверное. Неделю в Ленобласти была ветреная погода, и я даже приезжал на участок и опускал панели. Но, как я говорил в предыдущем ролике, приехала моя панель новая, и мы с сыном решили ее поставить. Все великолепно установили, классно. Подняли оставшиеся панели. И, конечно, надо было бы еще недельку переждать и не поднимать панели. Ну, теперь что уже говорить об этом, что произошло, то произошло. Но на будущее, конечно, если опять так панели будут ставить, надо внимательно будет следить за прогнозом погоды. И, может быть, какие-то делать обратные растяжки. И хоть как-то их за крышу цеплять. Ну, в общем, на данный момент мы панели положили просто лежмя. Все их подсоединили, работают, и лежа они выдают максимум, все 10 панелей, где-то порядка 1,5 киловатт. Особо солнечных дней не было, но 2 панели остались целые. Попробую их поднять хотя бы там градусов на 30, закрепить посильнее. Но, а те панели, которые разбиты, надо думать, может быть, какую-то подложку изготовить, чтобы снегом не продавило их. И тогда можно будет тоже их приподнять. Вот такие вот результаты ветреной погоды и немножко безалаберного моего отношения к серьезности таких ветров. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.